кафе, привет. Пусть за океаном ездят на своей хуйне, а у нас здесь Мерседесы, Ауди, Фольцы, BMW. Нахуй мне GMC, нахуй мне этот хаммер, если выбирать квадрат, то лучше выбрать Калимаки. Ты чё, блядь, делаешь? Долбоёб нахуй, блядь. 继续800公尺，请前往右侧行驶平面车道出口。Блядь. Это что, блядь, было? Это на YouTube там. Они сильно поссорились из-за этого, и он даже не мог его задержать. Ай, блядь. Пробки еду. Ты чё там? Ой, ой, блядь, ой, ой, жизнь. Подожди, перезвоню, тут авария жесткая. О, есть. Что? Кто это? Дядя или тетя? Тетя. Тетя. Чего вы тут говорите? Судили, доказав, что... Блин! В свете нет. Пробежал по городу олень.
в Оренбург поехали, а Венер водитель второй дом забыл. Бампер не разъебали. А у тетки свекровь, вы чё, блядь, все тут сегодня-то, блядь. А у него права есть? Да. Есть права. Есть. А, ну тогда ладно. Победили? Да. И молочку кушать? Собираться. Че, подрезался? Погоди. Давай. Ох ты! Чё? Чё Да нет, там живы-то живы. А вот этот... И аргументы. И делают это, естественно, с помощью средств массовой информации. Потому кто сильнее на того воздействует, кто какую цитату на огонь в СМИ разберет. Простое, к сожалению, исчисление. Для нас с вами ситуация... Почему так бежит? Мы сейчас куда? А сейчас он под машину бросится. До Потапова? Ты под машину бросится, шашлык покушаем с этим вкусным. Так что сделать с ним? Вот он так бежит. Сейчас под машину, стой. Он лежит. Надо его объехать аккуратненько. В сторону съедь. Зачем снимаем же? Да уже сколько можно ее снимать? Знаешь?